Ассаламу алейкум. Это информационная программа «Неделя» и я ее ведущий Ислам Ершов. Вот о чем мы расскажем вам в ближайшие полчаса. Глава Чеченской Республики обратился к предпринимателям с призывом не завышать цены на продукты в преддверии Ид-аль-Фитр. Рамзан Хаджи Кадыров поручил контролировать этот вопрос. Журналист не профессия, а призвание. СМИ Чеченской Республики отметили юбилейные даты. Поздравил журналистов глава субъекта и директор ВГТРК Олег Добродеев. Награждаются орденом Кадырова Ахмадов Чингис Явусович, директор Чеченской государственной телерадиокомпании «Грозный». В Грозном прошел региональный форум «Бизнес. Новые горизонты». На нем презентовали Центр развития предпринимательства «Единство». Мы, Центр развития предпринимательства «Единство», заинтересованы в консолидации регионального бизнеса и развитии предпринимательства в Чеченской Республике. Глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума-намаз в мечети имени Хамзата, да будет доволен им Аллах, дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Пятничную проповедь прочитал богослов Адам Шахидов. تن صفة تن حل مودر الكتخوتوش أصحاب شديسنا ديل رئيس خلتانا شي موت دحار شبورتوا شي غدوق يحكرتوا علاق نبي يشتغلتوا عبادة يشتغلتوا جوق حيقوش خلتوا. По завершении проповеди прозвучал призыв на молитву. Верующие выстроились в ряды и совершили намаз. Пребывание в мечети завершилось восхвалением Всевышнего. Сотни последователей шейха Илаз-Хани, да будет возвышена его святость, объединились в едином зикре, поминая Всевышнего. Религиозный обряд прошел в доме главы Чеченской Республики. Также богословы республики с Рамзаном Хаджи Кадыровым прочитали мавлид, восхваляя посланника Всевышнего, да благословит его Аллах и приветствует. Не поднимать цены в преддверии праздника. С таким призывом к предпринимателям обратился глава региона. Рамзан Хаджи Кадыров во время утреннего намаза обратился к тем, кто искусственно завышает цены на востребованные товары в период подготовки к празднику. Руководитель субъекта осудил такие действия. صار توار ويدا حاله هو كلنا ويرس وشنا هو حاله حقيقة طبعا ماشي شنا دالوش طبعا ما حال زبقت شنا كده أول ندالر بيش بصم ديش طبعا ناخش درس خوش كل شيء دوغ عبوجا حال باق حال كده دقيق هو يعني بيد يعني شبوز طبعا بصم ندال حاله وادان لازم كل دو ساعة ونوع قد عبوجا يتسند دو صوت يس دو دقيقة مالا صور كشبوز طبعا أتحبك طبعا دوغ دون ده حال باقي كل ندلع ده هو بوع بوشة دين دايلر بيشي سامو حال باقر بس تجودي هذا دستان نه دان أتوني حاجن دان تروني حاجن دان شيء شو ولاي دان زود هو دان نركوش أحمد دوكش الحاجة سدوز القاب غير صار سو دوز الدان إجر نشكا دوز الشغلك بيت بتو نركوش شو يعني شو ده صار دان إسن دان سوسيدوز القاب غير ما يبغى يهود واحد دانه بعنش كعدو داش كردان تخلص ندل لبنسي بسوا بيزربوت نيد وجه حد يقن حد عن شيء دوز القاب واحد يا بوسل دين ميلا ساعة سويا ليش بيتن دان ديكني سويا ليش بيتن دانه هوش داري فرجعت هم مش حاجة عشان دانه يقن هو عصو عشان دي دان لا دان ما إيمان غير هذا دان سندل دان مصر نحشي مرة بدعيو دالوش بايمر ده سما شو ده حر دالوش خلو دان سندل وي إيمانش حوس ديز ويدا وبقلي ديز ويدا أعمل عشان وبقلي ديز ويت إيشين داول ولويز دان ديل شيء خلويز دان ديل دان هون سي خلويز شو سويت خلويز دان حكير بس بيو ديز هون دان حديل دان دويز الكاتش حكير عصار دان سندل دان حاجة عش دان ولاين دان ديل دان بليل دان
شوي دار دائما خلش دو يشون خير داشت دو دلح ميرو خطيا بدون إزيك دار كل شيء مقرب ده دار نوق حالة داكشي مسلم دار ده مرة دار وين خير دار كيتش حداش دو. С рабочим визитом регион посетил генеральный директор ВГТРК России Олег Добродеев. В аэропорту Грозного почетного гостя встретили председатель правительства Муслим Хучиев, министр Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмед Дудаев и другие официальные лица. В столице субъекта Олег Добродеев посетил ГТРК «Войнах». Он пообщался с коллективом телеканала и провел отдельную встречу с его руководством. Я хочу сказать, что мы гордимся сотрудниками, которые работают здесь. Вам было труднее, чем в других регионах, потому что мы помним ту точку отсчета, с которой все начиналось. И то, что вы выстояли, и то, как вы сейчас работаете на разных каналах, в разных средах, я с радостью и с гордостью вижу вас в самых разных программах и форматах ВГТРК, вестях на канале «Культура». И это действительно тот колоссальный прорыв, который был осуществлен как самой Чеченской Республикой, каждый раз, хоть и с небольшими короткими интервалами, бывая в Грозном, меня восхищает ваш город, потому что на сегодняшний день, наверное, это один из самых красивых городов не только на Кавказе, но и в России. Причем все это просто, знаете, как складывалось прямо на глазах. И, конечно, за этим стоят титанические усилия руководства республики и труд всех, кто живет в Чеченской Республике. Я хочу вас всех поблагодарить и поздравить с замечательной датой, которую мы сегодня празднуем. Мы еще не раз будем к этому возвращаться. Хочу сказать вам огромное спасибо и то, что от лица ВГТРК поблагодарить всех вас за подвижнический труд и сказать еще раз большое спасибо. Также Олег Добродеев посетил мемориальный комплекс славы имени Ахмата Хаджи Кадырова. Здесь он возложил цветы к обелиску памяти первого президента Чеченской Республики. Для почетного гостя провели экскурсию по музею комплекса. Еще одной точкой визита стал Российский университет спецназа в Гудурмесе. Директору ВГТРК «Россия» рассказали о подготовке квалифицированных специалистов в военном деле. У нас там на площадке ниже стоит вертолет для базовой подготовки, макет вертолета. И на крыше 7-этажного здания закреплен вертолет на подвижной платформе для имитации десантирования из боевого вертолета. То есть он же движется во время полета. И вот мы сделали такую площадку, которая является подвижной. Не жестко закреплена, а именно движется. И стрелки могут работать оттуда. Там у нас направление для стрельбы из пулемета и снайперской винтовки. Главные средства массовой информации Чеченской Республики отметили юбилеи. Так газете «Даймох» исполнилось 100 лет, а филиал ВГТРК «Войнах» отмечает двойной праздник – 95 лет радиовещания и 65 лет телеэфира. 15 лет назад заработала и первая исламская телерадиокомпания в России «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова. А появление ЧГТРК «Грозный» связывают со знаменательной датой в чеченской истории, когда народ проголосовал за мирное будущее на референдуме 2003 года. Чествование юбилея прошло в Грозном, куда прибыл и глава региона. Праздник собрал сотни представителей средств массовой информации. Главный гость торжества – глава Чеченской Республики, который также почетный президент и мобильный репортер ЧГТРК «Грозный». На чествование журналистов он прибыл вместе с генеральным директором ВГТРК Олегом Добродеевым и министром по национальной политике, внешним связям, печати и информации Ахмедом Дудаевым. Внимание! Глава Чеченской Республики, герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Организаторы торжества подготовили конкурсы на знание родной речи. Ответы оценивали знатоки чеченского языка, ветераны журналистики. Приз победителя «Чеченский словарь» с автографом главы региона получил наш коллега, шеф-редактор редакции информационных программ Шамиль Эрсамбиев. Рамзан Ильич, я хочу от лица всех присутствующих заверить вас, что мы, журналистское сообщество Чеченской Республики, мы всегда твердо будем следовать пути нашего первого президента Ахмата Хаджи Кадырова,
следовать священному пути первого президента, потому что для нас, журналистов, присутствующих здесь, этот путь в первую очередь и в особенности является священным, потому что именно мы занимаемся распространением правдивого слова, правды. Мы боремся против распространения лжи, дезинформации, клеветы среди народа. Мы боремся против каких-либо манипуляций над обществом, против того, чтобы вводили в заблуждение или обманывали наше население. Мы боремся против распространения сатанистской идеологии, западной сатанистской идеологии нетрадиционных ориентаций. Мы боремся за благополучие нашего народа, журналисты имеется в виду, поэтому для нас этот путь в первую очередь священен. Затем Рамзан Хаджи Кадыров поздравил сотрудников всех СМИ с юбилеями. Он высоко оценил работу журналистов, которые всегда доводят до населения только правду, часто с риском для жизни. В годы чеченского языка он отдельно отметил вклад издания «Даймок» в развитии родного языка. تيتورخي ولا دكو أحيق دون خدع أحيق ديش تقوي دون حيق دول قدون إزعدال دون سنخ دون ديكنا خلاح وونا خلاح سنخ تعامات خلاح دون إذا عدالة أدوشتك دوك دون سنخ أدوشتك دوك خلرتر دون وي دون وقري حالا دون وي مرشدخ وي دوز ويتغني قاني لريدونا نوحجل لريدونا موتها بيزويدون موتخو اشتغلش وبير موت بيوش اشتغلش دونا إز دونا دوك تا زعبيهم دوال هيتسون أومي وقعدونا إز دوك لزر دوال هيتسون لزر دونا خوي لتشستاد صغير دون توح دخادو ديش دون مثلا كتعاو دونا وينو ويدون يقوش تو بيرن نوحش موت وين تخش تخلي دونا يوق قرم بيقن إدعا ديقن خدا دونا ويا تيجي دون يوم ما تلتوش دونا تيجي دون دوق خز زدالي دونا إزز دولش استخذ دون نوحش موت بوش بلتوم دونا В торжественной обстановке глава региона вручил руководителям СМИ сразу 3 ордена Кадырова. Высшая награда Чеченской Республики удостоены директор ЧГТРК «Грозный» Чингиз Ахмадов, руководитель ГТРК «Войнах» Рузана Веселаева и главный редактор республиканской газеты «Даймок» Бувейсер Шамсуддинов. Награждаются орденом Кадырова Ахмадов Чингиз Явусович, директор Чеченской государственной телерадиокомпании «Грозный». Веселаева Рузана Нуралиевна, директор ГТРК «Войнах». Шамсуддинов Бувайсар Шамилевич, главный редактор республиканской газеты «Даймок». Также глава региона вручил сотрудникам СМИ медали за заслуги перед Чеченской Республикой и защитника Чеченской Республики, почетные знаки за трудовое отличие и грамоты. Кроме того, Рамзан Хаджи Кадыров присвоил нескольким сотрудникам телеканалов звание «Заслуженный журналист», в том числе нашей коллеге, продюсеру ТРК «Путь» Зареме Ахмадовой. Ахмадовой Зареме Мусаевне, продюсеру телевизионных и радиопрограммы телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова. В свою очередь, генеральный директор ТРК «Путь», известный богослов Адам Шахидов, вручил главе региона вторую часть теперь уже завершенного издания «Зиярты Чеченской Республики» и значок в виде логотипа телерадиокомпании. قرآن والله شووه ديل إلشا سنة لردر هو إيش تغير هنا سوى الدقلة
حلقة поручение شاني ومخكر أولى زيرش حقا حبيرو إزداني نيرو هنسر شاء الله إزداني نقول دال والله سيسنا توقع جنت دعد ولينا أولى بركة لردشة دال وين دقدر خل وشولو دال شين دقدر وشول أعمل حاجيس دعيرز وش إشت بينا بوهبو هر عاد أبيلن داشت ديقر أونيس قاچ بار ما چق دقنا هنا دال بركة تول دال عالش ويلها دال ديكس بيقم بايلان. Поздравил работников СМИ с юбилеями и генеральный директор ВГТРК Олег Добродеев. Я абсолютно убежден, что Ахмад Хаджи, чьими трудами чеченское телевидение, чеченские СМИ вообще вернулись к жизни, он был бы горд, гордился этим днем и теми изданиями, теми телевизионными каналами, теми агентствами, которыми сегодня располагает Чеченская Республика, которые составляют ее честь, славу и достоинство. Отметили и других отличившихся работников СМИ. Министр по национальной политике, внешним связям, печати и информации вручил им благодарственные письма главы Чеченской Республики. За 15 лет типография «Путь» разрослась до первой и пока еще единственной исламской телерадиокомпании в стране. Наши ресурсы обеспечивают информацией многомиллионную аудиторию не только в России, но и на Ближнем Востоке. Оснащение канала позволяет производить собственный контент, в том числе на иностранных языках. Мухаммад Жумалыл Адам Яхяев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Неделя. Республиканскому детскому реабилитационному центру оказана очередная помощь в рамках акции «Мир особых детей». Туда на 7 грузовиках доставили десятки тонн необходимых вещей. Это специальные кровати, коляски, оргтехника и игрушки. Различные организации, фонды, а также жители региона присоединились к проекту, инициатором которого выступила заместитель руководителя секретариата главы республики, куратор сферы здравоохранения Хутмат Кадырова. Активное участие также приняла супруга лидера субъекта Медни Кадырова вместе с семьей. Они раздали подарки детям с ограниченными возможностями здоровья. Акции участие принять я фонду Лалоч. Я почему поручение ела ухаушка до дал лелоштег. Има объект дол дал лухуа вол пач сутен объект дух мосумета дал объект юлу. Медни Мусаевна. Таран хархаз гулам ажбарна харқиқм барна акция بيري دوغ حاسترنا بيري غزر ايدرنا تير حش قوتش دا غدرنا الله ريز خوشو دا ديكنز بيقن بويل بيسترم زان اخماتويتش كيوك لعدو شوين هما خلدات بوغبا ان شاء الله بيرش نغولي خليتش بوغبا حوصر دقوي دا ريز خوشو ريز خلدال دي اي بيرت كيور. Проект «Мир особенных детей» стартовал в начале священного месяца Рамадан. По задумке организаторов, акция призвана привлечь внимание общества к особенным детям. Участникам благотворительности Хутмат Кадырова передала специальные дипломы. В Грозном прошел региональный форум предпринимателей «Бизнес. Новые горизонты». На нем состоялась презентация Центра развития предпринимательства «Единство». Учредитель данной организации Табарик Кадырова. На форуме побывала и наша съемочная группа. Перед началом форума «Бизнес. Новые горизонты» участники проходят регистрацию. Здесь как начинающие, так и опытные предприниматели. В своем приветственном слове министр экономического, территориального развития и торговли Чеченской Республики Рустам Шаптукаев представил учредителя Центра развития предпринимательства «Единство» Табарик Кадырову. Хотелось бы отметить, что не всегда предприниматель может прибегнуть к действующим мерам государственной поддержки, и не для всех они бывают адаптивны. В связи с чем мы видим острую необходимость создания некоммерческих организаций развития бизнеса в Чеченской Республике. И таким образом, благодаря Табарик Рамзановне, сегодня в Чеченской Республике открыта автономная некоммерческая организация «Центр развития предпринимательства «Единство». Это послужит новым вектором в сфере развития не только малого и среднего бизнеса, но и в целом экономики нашей республики.
Учредителем указанного фонда и председателем правления его является также уважаемая Табарик Рамзановна. В своем выступлении Табарик Кадырова рассказала о целях и задачах Центра развития предпринимательства «Единство». Она также отметила, что проведение таких форумов служит большой поддержкой и стимулом для представителей бизнес-сообщества. Мы, Центр развития предпринимательства «Единство», заинтересованы в консолидации регионального бизнеса и развитии предпринимательства в Чеченской Республике. Сильный частный бизнес – это создание новых рабочих мест и увеличение налоговых поступлений в бюджет республики. Мы всегда приветствуем перспективные инновационные подходы к ведению бизнеса. Разрабатывайте действительно интересные, а также выгодные бизнес-проекты. Уверена, у нас есть все ресурсы, чтобы помочь вам их реализовать. В современных условиях частный бизнес рассматривается как важный стратегический ресурс государства. Вы обладаете огромным потенциалом, от вашей активности и энергии зависит инновационный путь развития российского общества. Желаю вам успехов, счастья и благополучия. На форуме министр экономического, территориального развития и торговли региона Рустам Шаптукаев и учредитель Центра «Единство» Табарик Кадырова подписали соглашение о сотрудничестве. После состоялось вручение сертификатов молодым предпринимателям на сумму 500 тысяч рублей для реализации инвестпроектов. Решение о финансовой поддержке было принято учредителем Центра «Единство» Табарик Кадыровой. 500 тысяч рублей вручается на реализацию проекта по индивидуальному пошиву и заказу ремонта женской одежды. Я недавно открыла кофейню булочную, и в открытии, в юридическом сопровождении, в поиске помещения мне помогал Ирс Групп. И сегодня мне вручили сертификат на 500 тысяч рублей, и я планирую потратить эти деньги на летнюю веранду в своей точке общепита. Сейчас очень много молодых предпринимателей, которые не могут начать свой бизнес, потому что, может быть, им финансово не хватает или грамотности в чем-то. Это очень хороший повод, вообще очень удобно. Также на встрече предприниматели смогли задать интересующие вопросы министру Рустаму Шаптукаеву. Руководство Чеченской Республики уделяет огромное внимание развитию предпринимательства. Об этом говорит и статистика. Если по итогам 2021 года численность занятых в сфере малого и среднего бизнеса составляла около 60 тысяч человек, то по окончании 2022 эта цифра увеличилась более чем в 2 раза и составляла свыше 140 тысяч. Абдулла Батаев, Моусар Даудов и Адам Михаев. Неделя. В Грозненском центре образования имени Ахмата Хаджи Кадырова прошла церемония награждения финалиста всероссийского конкурса «Язык. Душа народа». Он направлен на прививание любви к родному языку, а также повышение его престижа. Для участия было необходимо предоставить видеоматериал с чтением стихотворения наизусть. Победителем и обладателем гран-при в номинации «Декламация» стала Эсит Кадырова, рассказавшая стих «Нана». Министр образования и науки Чеченской Республики Хошбау Дидаев передал ей диплом и памятный подарок, а педагогам благодарственные письма. Раньше нам Линда Исаевна задавала стих прямо. Она нам сказала выучить по половинке, а я выучила полностью. Тогда я рассказала, когда уже время прошло, она мне сказала, один конкурс есть, никто в классе этого не знает, кроме тебя полностью. Участвовать будешь в конкурсе? Я сказала, буду. Потом мы снимали ролик и отправили. Наградили и тех, кто принимал активное участие в школьной жизни. Одной из таких является Ашура Кадырова. Также отметили весомый вклад учителей, от профессионализма которых зависит успех учащихся. Жители Мариуполя проводят свой первый мирный Рамадан. А в Алжирской мечети кот стал полноценным участником таравих намаза. Об этих и других новостях из мира мусульман расскажет Элиза Тасуева в рубрике «Умма». Ряды мусульман с каждым годом пополняются. На этот раз судьбоносное для себя решение принял 26-летний футболист Червариус Уорд, игрок клуба Сан-Франциско 49ers. В одной из мечетей вслед за имамом он произнес шагаду. Как признается молодой человек, он восхищен религией, и для него не стал трудным этот выбор.
Жители Мариуполя проводят свой первый мирный Рамадан. Соборная мечеть работает в обычном режиме и ежедневно организует таравих намазы. Молитву посещают как мирные жители, так и военные мусульмане, участвующие в СВО. В минувшую пятницу на территории святыни был организован масштабный благотворительный ифтар. Напомню, что мечеть восстанавливается фондом имени Ахмата Хаджи Кадырова. В провинции Квебек, Канада, Министерство образования запретило создавать в школах комнаты для молитв. Это решение вызвало бурю негодования среди местного мусульманского сообщества. Особое недовольство связано с тем, что табу пришлось на середину месяца Рамадан. Верующие надеются на благосклонность местных властей. В их адрес посылаются письма с просьбой об отмене запрета. Несколько мусульман Маркхама, Канады, чудом спаслись после встречи с радикалом. 28-летний мужчина на полной скорости своего автомобиля решил протаранить толпу людей, выходящих из местной мечети. Верующие успели броситься в рассыпную. Попытка исламофоба навредить им увенчалась провалом. Сейчас преступник находится под арестом. Истинные мотивы его действий выясняются. В алжирской мечети кот стал полноценным участником таравих намаза. Пробравшись внутрь святыни, он запрыгнул на плечо имама прямо во время совершения коллективной молитвы. Духовник не стал отстранять усатого от обряда поклонения, а лишь помог ему устроиться поудобнее. А после они все вместе совершили дуа. На этом у меня все. Следите за актуальными новостями в нашем телеграм-канале. В мечети на территории правительственного комплекса региона состоялся религиозный обряд Мавлид. Его посвятили военнослужащим из Чеченской Республики, находящимся в зоне проведения специальной военной операции. В религиозном мероприятии приняли участие руководители структурных подразделений, а также сотрудники администрации главы и правительства. После завершения Мавлида собравшиеся прочитали дуа, в котором попросили у Всевышнего милости для чеченского народа, а также скорейшего возвращения бойцов на родину. تغنى ومخدين правительством администрацияға оқсила хилол рамадан баттаға молтер үйеш тақи молт ешір алыш оңерон әлчі тағына әрмұқ алыш беш оқымалған күгіл деш олу ой патчах и алыш вожду йоқш цунниета ниет ветіне дәл молаға ишта ой дозан әрах болш болу ой вежри иш могуш мәші иш сыберз баридери дүйоқш цутир хех иш молтер ой хайоқша дәл молаға хасунаға дел елчах естваш Құран әйет дүйошош, дуа деш хыз мажлис хлисунах. Семинар на тему противодействия экстремизму и идеологии терроризма прошел на базе Чеченского государственного университета имени Ахмата Хаджи Кадырова. Эксперты Координационного центра профилактики терроризма и экстремизма рассказали о том, как сберечь себя от подобных явлений, особенно в социальных сетях. Спикеры призвали всех быть более бдительными. Сегодня проходит мероприятие, организованное кафедрой журналистики филологического факультета Чеченского государственного университета совместно с Координационным центром ЧГУ имени Ахмата Абдулхамидовича Кадырова и Министерством Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации. Мероприятие направлено на укрепление духовно-нравственных ценностей молодежи, патриотическому воспитанию. В регионе стартовал сбор проектов на форум «Сильные идеи для нового времени». Он пройдет по 6 направлениям – социальная, национальная, технологическая, кадровая и экологическая инициативы, а также предпринимательство и цифровые сервисы. Лучшие 100 идей отберут для реализации. Организаторами выступили Агентство стратегических инициатив по продвижению новых проектов и фонд «Росконгресс». Также в рамках форума состоится конкурс перспективных российских брендов. Состязание пройдет по 5 номинациям – продовольственные и непродовольственные товары, информационные и высокие технологии, а также креативные индустрии. Заявки принимаются до 26 апреля. Лучшие предложения представят президенту России в рамках очной встречи с конкурсантами. В этом году мы очередной раз участвуем и надеемся попасть в топ-10. Постараемся обязательно. Хочу еще отметить, что предприниматели Чеченской Республики очень активные, и предлагаю им принять более, наверное, активное участие, потому что это поможет для масштабирования, прежде всего, их бизнеса. Обращайтесь в Министерство экономического развития, также Центр «Мой бизнес». Вся контактная информация необходимая у них есть.
На этом у меня все. Увидимся ровно через неделю. До встречи.